Что делать, если хомяк чихает и пищит? Люди, которые никогда в своей жизни не держали дома хомяков, часто думают, что этот питомец абсолютно неприхотлив, и все, что ему нужно спать, есть или бегать в колесе. Но это совсем не так, поскольку эти зверьки постоянно выражают свои эмоции и пожелания, а также привлекают к себе внимание хозяев в случае необходимости. Одним из способов выражения эмоций домашнего животного является писк. Помимо всего прочего, владельцу необходимо тщательно следить за здоровьем своего любимца, ведь если писк сопровождается иными звуками или действиями, например, чиханием, это может быть признаком заболевания. Почему хомяк пищит? Понять причину беспокойного поведения питомца всегда непросто, ведь его писк может быть связан с разнообразными факторами. Это может быть стресс, нехватка питьевой воды, плохие сновидения, заболевания. Следующей причиной нервного поведения хомяка является нехватка воды. Питомец пытается привлечь к себе внимание хозяев и обеспечить себя жизненно необходимой влагой. В природе особи семейства хомяковых получают воду, как правило, по утрам, когда на растениях выступает роса. Также нередки случаи, когда питомцы ведут себя шумно во сне. Это связано с тем, что хомяки видят сновидения, и, по всей видимости, они не всегда бывают хорошими. В этом случае животное издает короткие прерывистые писки. Самой серьезной причиной писка любимца может быть заболевание. Хозяину необходимо внимательно присмотреться к поведению своего питомца и понаблюдать за ним некоторое время. Если вы обнаружили, что есть еще какие-либо изменения в поведении зверька, например, появились чихи, стоит ознакомиться с причинами чихания у хомяков. Хомяк чихает, в чем причина? Причин этому явлению может быть несколько. Самыми основными из них являются аллергические реакции на предлагаемую еду, неподходящая подстилка, простудные заболевания, воспаление легких. Нередко чихи появляются на фоне аллергии на новую еду. Хозяину необходимо тщательно следить за рационом своего любимца, и не допускать, чтобы в еду попадали какие-либо запрещенные продукты. К их числу относятся сладости, шоколад, козинаки, мороженое, печенье, колбасные изделия, соки, фасоль, соленое, острое, кислое, миндаль, экзотические фрукты и овощи. Также нередко любимцы начинают чихать из-за смены опилок в клетке на менее подходящие. Не следует использовать ароматизированные или очень мелкие опилки, поскольку ароматизаторы и мелкие частицы будут попадать на слизистую животного и постоянно раздражать ее. Это может привести к серьезным заболеваниям и даже гибели любимца. Заболевания органов дыхания. Самой серьезной причиной чихания является простуда или воспаление органов дыхания. Простуда может начаться на фоне воздействия на зверька постоянных сквозняков. Чтобы не допустить этого, необходимо поставить клетку в защищенном от сквозняка месте. По бокам клетки можно устроить несколько панелей или ширм. Не стоит сажать животное в аквариум, поскольку вентиляция в нем будет очень плохой, что сильно скажется на здоровье питомца. Простуду отличить довольно просто, носик питомца становится влажным. Активность зверька значительно снижается. Глаза слезятся. Если вы заметили такие изменения во внешнем виде и поведении животного, стоит сразу же пересадить его в более теплое место. Температура должна быть от 24 до 27 градусов. Рекомендуется поить простуженного любимца ромашкой. В рот следует капать гомовид по 0,1 мл, 1-2 раза в сутки. В том случае, если зверьку не станет лучше через несколько дней, его нужно немедленно показать ветеринару. Если долгое время не лечить простуду или допустить сильное переохлаждение зверька, может начаться пневмония. При пневмонии начинается слезотечение, дыхание становится затрудненным, слышны хрипы. Любимец становится сонливым и вялым. В такой ситуации самостоятельное лечение невозможно, необходимо сразу показать питомца ветеринару и приобрести все выписанные им препараты. Ни в коем случае нельзя лечить животное по аналогии с человеческим организмом. Нельзя лечить его антибиотиками и народными средствами, поскольку многие лекарства являются губительными для организма зверька и сильно навредят ему. Профилактика простудных заболеваний. Если не хотите на практике узнать, что делать, если хомяк чихает, стоит проводить профилактику простудных заболеваний. Для этого можно использовать некоторые гомеопатические лекарства, но только по назначению специалиста.
Также в качестве профилактики простуды можно использовать отвар ромашки. Для этого необходимо залить ромашку кипятком, дать настояться и остыть. После этого процедить и пропитать полученным отваром кусочек белой булки. Достоинство этого метода в том, что животное сразу поместит булку с ромашковым отваром в защечные мешки и продезинфицирует их, а заодно и ротовую полость. Если соблюдать все рекомендации относительно подстилки, еды и температурного режима, а также периодически проводить профилактику, вам не придется задаваться вопросом, почему мой хомяк пищит и чихает. А ваш питомец будет себя прекрасно чувствовать. Похожие темы комментарии и обсуждения.